Ну, здравствуй, Коля. Вот я к тебе и приехал. Обосновался ты тут капитально. Как видишь, -6 получил и радуюсь, что живой. Что такое -6? Ты догадайся с 3 раз. Не хватает фантазии. Не имею права жить в больших городах, как Москва, Ленинград, Киев и далее по списку. Мат тебе, Эрдман. Ну и где пребывал все это время? Во глубине сибирских руд. Зимой чудом не помер. Станиславский хлопотал, перевели в Томск. Сделал инсценировку «Матери» в местном театре Горького. На хлеб с маслом хватало. Мира Хольт шубу подарил. Да. Очень помогла. А от тебя, Гриша, ни строчки. Много работы. Фильму доснимал. Сдавал. Ну что? Как живешь, Коля? Живу, как видишь. Жаль, не Марсель Пруст. Ну что, давай за фильм. Кажется, получилось. Сталину нравится. Очень. Вот, готовлю прокат. А что, Маршаль Пруст? Не понял. Не умею писать про запахи. Одного дерьма хватило бы томов на 100. С чем приехал, Гриш? Шумяцкий послал? Догадываешься, зачем? Пребываю в недоумении. Титры. Да. Но от Бориса Захарыча я другого и не ожидала, вот от тебя. А иначе фильма не выйдет, Коля. Ты глаза подними. В стране стукачей и подлецов по-другому быть и не должно. Не так ли, Гриш? Послушай, ты что думаешь, на меня у них нету? А на Любу тем более. Одно ее происхождение чего стоит. Ты пойми, для тебя же будет лучше, если в титрах любимой комедии вождя не будет твоей фамилии. И с этим ты приехал, великий комедиограф. Ну вот представь, братья Гонкур приходят к Жюль Эдмону и говорит: брат мой Эдмон, ты свою фамилию снимаешь, роман выходит под моим именем. Гордыня! Вот это все твоя гордыня! Сам под монастырь и картину туда же, да? Нечего было лишнее болтать. В нашей стране, что не скажу, все лишнее. Слушай, перестань. Ладно, Качалов с пьяну твои басни на кремлевском приеме читал, но ты-то зачем на юге? Потом еще откровенничал. С кем? С ГПУшником. О том, что он ГПУшник, это я узнал от тебя за столом. А ты-то откуда про это знал? А может, ты с ними сотрудничаешь, а? Что? Что ты сказал? Ну, повтори, что ты сказал! Возьми свои слова обратно! А это что еще такое? Да погоди, дай сюда. В этой стране ГПУ. Видишь? Миша, запомни, ГПУ пишется с большой буквы. И другим грамотеям передай. Да к нам грамотность ни к чему. Ступай, Миша. Позже зайдешь, подправим бумагу, да. Когда он уедет. Покорнейше благодарю. Покорнейше благодарю. Покорнейше благодарю. Все, подпишу и езжай. Тут один поезд опоздаешь. Министру кинематографии
Шемяцкому БЗ. Я, Эрдман Николай, отказываюсь. Ай, Коля. Да перестань ты. Не спеши. Да не гони ты лошадей. Я ж тебе новый сюжет хочу предложить, Коль. Я серьезно. У нас с тобой один сюжет. Гриша. Ты вверх, я вниз. Не о чем нам с тобой разговаривать. Комедиограф. Письмо Степановой передашь? Вот. По поводу титров. Отказ. Спать крепко будешь после этого. Ты помнишь 74-й афоризм Козьмы Прудкова? Единожды солгавший, кто тебе поверит? Рысцой, Гриша, в историю опоздаешь.